интерес общественности, так как это звучит очень убедительно и многие путают общественную организацию, бизнес-ассоциацию с государственным органом. У палаты нет государственных средств, поэтому ничего государственного торгово-промышленная палата Украины растратить не могла. Второе обвинение связано с неуплатой налогов на сумму более 40 миллионов гривен. Действительно, есть два акта налоговой инспекции, которая установила недоплату на гораздо меньшую сумму. Однако уже год и полгода назад административные суды Украины приняли решение в пользу торгово-промышленной палаты, признав обвинения в адрес о неуплате налогов полностью необоснованными и неправомерными. Таким образом, нет никакой неуплаты налогов, и нам даже не нужно защищаться от этого, поскольку это уже установил суд. Дальнейшее обвинение торгово-промышленной палаты связано с тем, что якобы некоторые активы палаты, находившиеся в Крыму, остались и достались агрессору. Это полный абсурд, поскольку торгово промышленной палаты Крыма являются самостоятельными юридическими лицами. Торгово-промышленная палата Украины не является их учредителем и никоим образом не контролирует крымские палаты. Соответственно, если бы даже палата предприняла меры, например, перевела бы себе деньги, что невозможно, или приехала бы забрала папки с документами и какие-то компьютеры, что это был бы грабеж. Торговая-промышленная палата не имеет права вмешиваться в хозяйственную деятельность крымских палат. И, соответственно, обвинять, что не предприняли меры. Это полный абсурд.